Сегодня вот так. Неделя, 2.36. А? Да, дивлюсь, да, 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 а? да. да, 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 да. Не, ну нормально, красиво. Не, ну оно як нова. ну да. ладно, ну, ну, прям топ. Ну такие легкие дефекты, ну Да, морщиня, вы... Так, морщиня, а ну, а морщиня, теперь морщиня. на 3 метра и, и еще раз, мнение. А не. Все, хорош. Ну и як тобі? Беру. Все, вот. Лолочек зеленый, чик-чик, и да, все. Да, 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 и, и прям все. топ. Не, не а уже открывается, да, Ромчик, капот. потом? Надо плоскогубцы, у тебя нет, смысл. Потому что ручка сломалась, надо теперь тросик тянуть Мы не взяли плоскогубцы. Ну ладно. Мы все. не будем открывать. Да. Раза. Да, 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 да. Не, ну, что я хочу сказать. Да, Ромчик достойно. меня своей машиной так вдохновил, что я сам теперь шукаю купашку себе. Да, да, да. У да, меня вчера... есть причин, что мы вчера шукали подушку, чтобы сегодня проехать на романе машине. Понять, надо оно меня или нет. Да Короче, вчера был прикол, відрывного подушка вот там и начал подсос воздуха и моросить. И в общем трішечки не працювало. Да, да, да. Але все сьогодні працює. Да. Зараз покатається, навчиться. Вже уверенності трішки є. Да. Все да. да. грає, все співаю и буду, Да, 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 да. Так что все буде прям добре. <проб> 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 Я отдаю, что все будет дома. Так, что он там ему подсказывает? Что? <laughs> что там у тебя хуёво подсказывает? <laughs> Не, мы договорились 20 на 80. О, а -а -а. Ну <laughs> <_ of> <laughs> <Well, Honestly, laughs> давайте, пробуйте. прям было вот просто тоненького вот тут хорошо только ты глубоко перелаживаешься ты прям ее вот так закидываешь а вот ну вот вы отлично проехали только здесь надо меньше перекладку делать вот как восьмерку ты делаешь натянутую вот тут то же самое легенькую ты сильно глубоко поэтому тебя вот сюда закидывают меньше перелаживайся так у нас Шо? короче Пробуємо 30, то у нас да, не спати. Маленькая невеличке гетто. Да, бомженята невеличка, так. Нет, сам хороша, ще раз падаємо. Бутылка крышку, да? Не сняла. Нужны. Походу подушка порвалась. Вчера только поставили. Стой, стой. Стой, стой, стой. Глуши. А ну, подумай. Серьезно, и подушку да. я дервал. А -а -а. она. Да. Ну не, на вентилятор и подушку одервал опять. Да, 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 да. прикинь. На два проезда выскочила. Да, вентилятор выпрыгнул. Ну, вентилятор. Сюда он сюда. Да, отверт, подушку отверт. одервал. От этого оторвал. Да. Я тебе говорю, самовар надо было сделать. все, и выхлоп заодно сделал Все, все, я накатался на сегодня. Не, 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 подушка двигуна. Мы вчера поменяли ливу, и она сегодня ушла. Оно прям держится плохо. прям сыр. сильно. Ладно, давай, сейчас отъеду. Есть кому-то, нет? Понимаю. А, Давай сейчас строительный поедем, купим кому-то. Да, поехали, да. Давай. я сейчас с площадкой уберусь от этого места. Не, ну ты знаешь, на самом деле пощастило, что мы радиатор не зашировали. ты это понял, вон начало по радиатору от хомута. А, вот там. а, да, бачу. видишь, да. Потому что вот подушка сейчас... Мол, блядь. Да я тоже пересрал немного, ну, звук как нестандартный. Есть такая. Два сорвиглока, старые амортизаторы срезаем. Делаем кронштейн, блядь, две шпильки, все, и ходит. Да можно блядь. с яиц с этих э, с десятки. Можно, по-любому, блядь. Ну, там варить, блядь, ну, час, блядь. Я в курсе. Просто вчера надо было очень быстро. Так, ага. Сейчас еще и замкнет. Да не, не, она нормально ездит, просто без резких движений. Без резких движений. И сейчас радиатор теперь при этом, ну и. Ну конечно. Я вам буду прямо вот так прогрелся так, что сейчас уже ездить не на чем будет. стрелы. неплохо не А вот у него это немного проблемы. Блядь. Я надеюсь все целое. Да, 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 нормально. Прям повезло. Прям хорошо. Так, Ставец. еще раз ты такое сделаешь, получишь, блин. Ну нахера? На чуть-чуть, а, чуть-чуть. А, Мы ты в да. дерево, конечно. А. Давай-ка Я вроде и так запас сделал. А, вот, вот оно. Вот ты же ж. Так, отходи. Тут еще зона вылета. Так, ну, Тренування вже все виходить, бо совєтів надавали зі всіх сторон. У сані у сані вроді виходить. Останні два проїзди були прям непогані. Зараз подивимось, як закріпився результат. Цікаво. Прям цікаво максимально! Щось десь. этот. А, -а, а! Класс! Подушка, Подушка не <она> интересует. <сOR> <сOR> да. Может твоя? А ее, а ну переверни. Это ее с кузовом прям вырвало. Да, давай сейчас. Он сейчас лежит там на боку. Так слышишь, я так и не понял, ее с кузовом прям вырвало? Да, кузов вырвало. Ого. Сильно. Ну и она разорвала, да? Да. И она оторвала. Да. Не, она, она, она сразу да, оторвалась. Да. Класс. Ну все, на сегодня. домой. Да, домой. Да, домой. Ха -ха. Показав результат Ха -ха, на максимум. Нормально. Да? Контент. Контент топ. Теперь, да, теперь, теперь надо очень нежно. Накидай, да, кидай в костер его. Да, понятно. Подожди! А, это вот это теперь оторвалось! И нету правой! Это другая! Ее нема, ее просто тупо нема! Вон, глянь, вырвалась под рамки! А лево... лево еще, да. Не, все. Не, есть другая, мы просто на другие перейдем, да и все. И оно ее... После этого 100% все расшатало. Пойдем, да, да, да. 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 Сейчас будет О, Тур пойдет. Тур турбина пойдет <laughs> да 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 получается с этой стороны вырвал ее нахер вон шпилька лежит с куском подушки Разлива. и, и вырвал он нахер ну, ну как сила ну, она ногу, на месте балку подварить она она там подвигает. просто есть типа. да. А, да. <laughs> класс на нету верх запалишку балку снимать Так, ну ми на сьогодні покаталися. Навіть майже все потренували. Шкода, коротше, що типу, проблеми з подушками так вийшли. Хоча ми вчора максимально активно хотіли, щоб виїхати. Ми виїхали, все зробили, але відригнули блядь, всі подушки двигуна. Тому ми зараз дуже акуратненько їдемо додому на нашу базу. Пофіксимо проблеми і виїдемо в наступні вихідні. Я вже сподіваюся, що ми будемо вже із Сашком дуже скоро і з Ромчиком кататися прям парними. Бо ну, результати прямо у хлопців ну, прогресують максимально. Тому я вам бажаю гарного дня, здоров'я. Хай вам щастить, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще більше контенту. Для нас сезон тільки починається, він не закінчується. Тому до нової серії. Все. Всім пока.